Таинственный лес снова принимает посетителей. Этот уникальный туристический объект словно открывает портал в параллельную вселенную. Одни из первых по таинственным дорожкам прогулялись журналисты Народного телевидения. Мы не знаем, зачем они прилетели сюда, но однажды это случилось. Такова концепция появления этого удивительного арт-объекта с не менее загадочным названием «Таинственный лес». Он действительно таинственный, и это словно иной мир, в который попадаешь, проходя темным коридором. И если в прошлом году в атмосферу таинственности посетителей наряду с естественной красотой зимней природы погружал цвет и свет, то теперь ощущение нереальности происходящего усиливает аудио и даже видеосоставляющие. Таинственные звуки повсюду. Гостей этого магического места ждет полное погружение и даже, вероятно, заблуждение. Во всяком случае, заблудиться здесь теперь легко, ведь дорожек и направлений, а также влекущих объектов стало гораздо больше. На самом деле линий здесь несколько в легенде. Например, по одной линии основной центровой объект – это все-таки упавший летающий аппарат, потому что инопланетянин в прошлом году был. А откуда он здесь оказался, каким образом он здесь оказался, непонятно. В этом году стало понятно. Это такой центровой объект, очень большой. Мы потратили очень много усилий, чтобы собрать снег. Собирали снег по крупицам. На летающую тарелку 120 кубов снега мы собрали вручную. А это только одна летающая тарелка. Ну, а так вообще еще собирали и на другие скульптуры снег также. Вот тот самый загадочный объект, натуральную величину, который когда-то прилетел. А кроме летательного аппарата и прочих снежных, деревянных и бетонных новинок, в качестве арт-объектов на территории таинственного леса появились кафе слегка иноземного вида и замечательная снежная горка на естественном рельефе. Нам понравилось, там НЛО вот стоит, даже и звук такой издает. Да, и горка. Я вот думала, что после снежной и ледяной деревни как-то удивляться будет уже нечему. Но на самом деле потрясающе, как-то мистически, приятно, очень-очень красиво. Да, технически отлично исполнено. Это очень сильная туристическая точка притяжения. Вообще Кировск в полном своем обличии, с учетом теперь еще такой возможности для туристов, эко-место настоящее будет притягивать большое количество туристов. Желаем Кировску процветания, на этом не останавливаться. Спасибо организаторам за такое прекрасное место. Но авторам этого объекта расслабляться некогда. Ведь теперь предстоит поддерживать всю эту красоту и магию, сполна подпитывая их собственными усилиями. И все это на радость гостям.